Ну что ж, тебя в команде. Какие сейчас настроения, ощущения? Приехал Паша тренировка. Спасибо. Ну, как бы, ощущения, конечно, необычные. Я долго не тренировался, как бы, с командой, ни с какой, точнее сказать, два месяца, поэтому немножко крепатуры есть, но в целом желание, хоть отбавляй, настроение боевое. Как поступила пропозиция? Насколько она была до тебя несподеванной, скажем? Да нет, она не была, как бы, несподеванной, просто... Так сказать, наверное, на данный момент Гаверли необходимы были украинские игроки. Как бы с Евгением Викторовичем мы как бы в хороших отношениях, то есть общаемся иногда, поэтому ну, как бы я был в курсе заинтересованности, поэтому готовился уже сюда ехать давно. Свой функциональный стан, как сейчас оцениваешь, насколько ты готов играть в официальных матчах? Ну, думаю, по 10 системе на семерочку оцениваю. Сьогодні вже було тренування, чи вже вникаєш вгрові схему, як в тебе взагалі? Так, да, це вже четверта тренування з командою. І, В принципі, схеми я вже вивчив. Єдине, що це нагнати фізичні кондиції. Коя з команди Ти знав до цього можливо? З ким спілкуєшся? Ну, как бы с Ромой и Гуменяком мы в этом году начинали вместе сезон в Днепрозоте. Его знаю. С Пашей Ревзиным играли в Черкасах, как бы вместе. В принципе, украинских ребят всех знаю. Американцев ну, против многих уже играл, как бы, и не первый сезон, поэтому, в принципе, знакомы. В этом зале ты так само играл. Как тебе зале тут помнишь, поддержка болевальников в зале? Ну да, насколько я помню, поддержка хорошая, как бы, поэтому болельщики, в принципе, в этом зале поддерживают хорошо свою команду. Какие ожидания в тебе взагалі от этого периода в Говарле сейчас Ну, ожидания такие, что как бы хотелось в плей-офф бы поиграть, как минимум. А там может побороться за что-то большее. Например, в кубке победить и выйти для начала в финал. Не четырех, а натуральный финал.